У нас очень удобный, очень молодой, компактный, хороший в нем есть ресурс, но как-то было все заморожено. При таких возможностях не было каких-то таких активностей, которые хотелось, когда куда-то выезжаешь, это смотришь в других городах есть, в нашем городе этого не было. И когда мы поехали, нам хотелось что-то поменять, мы поехали на культурный майнинг, попали туда чисто случайно. В принципе, с этого все и началось. По результатам этого майнинга образовалась команда, которая уже, наверное, никогда не могла бы подумать, что будет заниматься фестивалями, вообще организациями каких-то таких подобного рода мероприятий. На сегодняшний день это уже выросло такое большое, что-то, общее дело какое-то организовался такой простер в молодежном центре, в котором уже можно прийти, отдохнуть, поделиться своими идеями, вместе что-то придумать, и потом мы уже хотим это вместе реализовывать. И эмоции людей после этого, проведенных этих фестивалей, их позитивные отзывы, наверное, это самое лучшее всего, и то, что люди говорят, ой, наконец-то мы хотели этого, как здорово, что это сделали. И, и они с нами хотят что-то после этого что-то делать и творить. Они туда хотят приходить, в нем участвовать, проводить, быть соорганизаторами его. Людям это начало нравиться. Нам хочется, чтобы люди были в городе в нашем активным. Нам хочется, чтобы они хотели что-то менять, менялись сами и меняли все вокруг. Если раньше это узкий круг людей делал, то сейчас начинают люди уже, я кажется, долучаться до этого. Вот даже сегодня видно, сколько присоединилось людей, которые раньше никогда бы в этом не участвовали. Это очень радует, то, что люди становятся активными, не просто ходят смотреть, а еще и предлагают какой-то свой вклад. Пришли мастера, вышли клубы, которые показывают, делятся своим опытом, своей деятельностью, своими знаниями, рассказывают о себе и приглашают людей что-то делать вместе. Для меня счастье в моей семье, в моих детках. В том, что им все это нравится. Они хотят развиваться, следовать.